Все больше военных экспертов отмечают, что Украина изменила тактику наступления. Изначально украинское командование рассчитывало прорвать российскую оборону на юге и перерезать сухопутный коридор в Крым. Для этого были задействованы тяжелые бригады, оснащенные западной техникой, такой как БМП «Брэдли» и танки «Леопард-2». Они должны были прорвать оборону и выйти на оперативный простор, а за ними в эти бреши в бой бы пошли резервы на более легкой технике, такой как БТР «Страйкер». С началом наступления основной удар пришелся по направлению Токмака и Мелитополя, а вспомогательные в районе Васильевки и Великой Новоселки. Сейчас уже можно констатировать, что этот план не удался, так как Россия подготовила серьезную эшелонированную оборону с обширными минными полями, а также имеет превосходство в воздухе над линией фронта, где применяет бомбардировщики с корректируемыми бомбами и ударные вертолеты К-52 с управляемыми ракетами «Вихрь». Также ощутимых проблем украинскому наступлению добавил подрыв россиянами Каховской ГЭС, что позволило российским войскам не бояться атак с левого фланга. Несмотря на это, украинским войскам удалось продвинуться на всех участках проведения операции, но цена продвижений оказалась слишком высокой ввиду значительных потерь техники. Это быстро дало понять, что данная тактика не позволит осуществить задуманное, и ее необходимо менять. Что любопытно, наиболее значимые продвижения украинских войск случились не в месте главного удара, где применялось наибольшее количество техники, а в месте вспомогательного удара в районе Великой Новоселки, где украинские войска действовали малыми пехотными группами. Это и стало ответом на вопрос, как взламывать российскую оборону, но такой подход требует куда больше времени. Минус этой тактики – уязвимость к вражеской артиллерии. Но тут на помощь украинцам приходят западные дальнобойные артиллерийские системы, такие как «Хаймарс», Н-270 и различные самоходные артиллерийские установки с дальнобойными и точными снарядами, которые зачастую превосходят российскую артиллерию в контрбатарейной борьбе. Так, только по подтвержденным данным блога Oryx, за 2 месяца наступления украинцам удалось уничтожить 109 российских артиллерийских систем. Еще одним важным и проверенным методом стали удары по российской логистике. Дело в том, что российская армия в плане снабжения крайне зависима от железной дороги, а единственная такая дорога, которая идет на юг, проходит через Крым и Крымский мост, и вот по ней уже неоднократно приходились удары, в особенности по мостам в районе Чонгара, а также складам вдоль нее, например, в селе Рыково Херсонской области, где в результате уничтожения склада значительные повреждения получили колеи. Есть еще железная дорога из Донецка через Волноваху, но она проходит слишком близко к линии фронта и непригодна для использования. Именно поэтому зимой россияне так отчаянно атаковали Угледар, дабы отодвинуть фронт от этого важного логистического маршрута, и что им в итоге не удалось. Конечно, без железной дороги у россиян еще есть автомобильные дороги с Крыма через Чонгар, Геническ и Армянск, а также с территории России через Мариуполь. Но по ним обеспечить большое количество войск для российской армии довольно сложная задача и требует большое количество грузовиков и водителей. Еще есть порты в Бердянске и Мариуполе, которые, впрочем, досягаемые для украинских ракет и по которым неоднократно наносились удары. Также немаловажным стали удары по глубокому тылу России, будь то дроны в Москве или ракеты в Таганроге, что помимо деморализации вынуждает россиян оттягивать системы противовоздушной обороны от линии фронта. Тем не менее, удары по логистике лишь ослабляют российскую армию и уменьшают количество обстрелов, но вряд ли это принудит к отступлению, как это было в Херсоне, так как ситуация с логистикой у России на юге все же сильно лучше. Поэтому украинским войскам придется пробивать эшелонированную российскую оборону, платя за каждый километр высокую цену, о чем не стоит забывать. Спасибо за просмотр, буду благодарен поддержке видео лайками, комментариями, а также не забывайте подписываться на канал.